Обхожу я истринские села, словно всюду здесь моя родня. На костях столетнего раскола, позабыв о распрях, ждет меня. Путника встречает ветер вешний у высоких стен монастыря. Не один я шел сюда нездешний, на лучи святого алтаря. Шли к нему с поклоном государи, шел монах и шел архиерей. Шли все те, кто с верой сострадали многотрудной участи людей. Он дает болящим исцеление, к покаянию грешников зовет. В нем Христос дарует вдохновение, и душа бессмертная поет. Вот идет к нему сиротка Варя, вслед за ней к престолу преклонюсь. Боже правый, дай нам государя, чтоб освободил от скверной Русь. За нее народ прошел сквозь пытки, после войн жестоких и разрух. Собирали мы ее по нитке, укрепи Всевышний в людях дух.